Всем привет! У нас газонокосилочка Makita модели LM3710. Смысл в чем? Значит, перестал опускаться с первого раза, гудит. Иногда, значит, помогает крутануть ее ногой в нужном направлении, чтобы она начала косить. Вот. Либо, значит, соответственно, она гудит, потом начинает пускаться и может закрутиться в обратном направлении. Вот. Ну, смысл в чем? Как и предполагалось, грозит нам замена пускового конденсатора. Разбираем, значит, соответственно, элементарно 4 шурупа. Снимаем верхнюю крышечку. У меня уже тут подразобрано. Под ней, соответственно, еще одна крышечка. Здесь газонокосилочка у меня 11 лет уже служит, 2010 года. Здесь была куча травы. Возможно, что и послужило перегревом конденсатора в том числе. Но смысл в чем? Дальше откручиваем 4 шурупа. Снимаем эту крышечку. Вот. И, собственно, больной зуб. Вот он элементарно здесь отсоединяется. Вот. Он не прикручивается, он просто вставляется там в гнездо вот этой резьбовой частью. Вот. Конденсатор на 18 микрофарад. Вот. В принципе, оригинал с таким разъемом стоит 800-900 рублей. Я куплю за 150 рублей. Аналогичный китайский аналог. Вот. Перепаяю этот разъем. Все будет жить. Вот. По конденсатору мы видим, что он перегрелся. Его выдавило. Вот. Перегрелся, не знаю от чего. То ли от аномальной жары у нас тут, то ли от того, что двигатель сверху был забит травой, которая тоже непонятно как сюда попала. Ну, хотя за 11-12 лет все что угодно уже могло сюда набежать. В общем, вот такой вот ремонт нам предстоит. Все как бы элементарно. Вот, сейчас нахожусь на даче, поэтому снимаю только разборку. Я думаю, что починю, все будет работать. На самом деле здесь ничего сложного. Всем удачи и привет. Удачной замены конденсаторов.